Всем привет! У нас сегодня снег. Ну, в принципе, и вчера тоже был. Здорово, какие лохмотья летят. Приходится греться кондеем. Он половина растаяла, половина не тает. В общем, как-то так. И целую неделю обещают такой погоды. Так что сидим дома и, как говорится, не высовываемся. Все. Всем пока. Привет там людям из теплых стран.